Прочное включение. Мне дали фрагмент бокс и Чемелан бокс. Давайте начнем с Чемелан бокса. Открываем и смотрим. Давай. Дигл, кстати, достаточно дорогой. Давайте посмотрим, сколько он стоит. Стоит дорого. 0,34. Так, продаем. И давайте открывать фрагмент бокс. Фрагменты не все практически дорогие. Давай. Ну ладно, ничего страшного. В следующий раз повезет.